Бойцы подразделения Альфы провели обыск в, опуск, э, в офисе интернет-провайдера Адамант в Киеве. А спикер службы безопасности Украины Лена Гетлянская заявила, что СБУ искала серверы, которые на технической площадке Адаманта разместил гражданин Украины, находящийся в международном розыске, член международной хакерской группировки. Вот у нас Иван Петухов, который учредитель. Интернет-провайдера Адаманта, это так? Yeah, yeah. Это так? Yeah, yeah. Ну так в чем проблема? Пришли с обыском. Uh, смотрите вопрос в чем, что uh, здесь не просто они пришли с обыском, они пришли с обыском и искали не нарушителя, они искали uh, владельца компании, меня. И вот здесь, вот видно, на видео они пришли и спросили: где Иван Петухов? и компания, когда они пришли, Адаман Телеком была правильно, она обслуживает физических лиц. Это физическое лицо, небольшой детский хостер, разместил свои сервера. Он ничего не нарушил в Украине. Больше того, он вышел на меня, я ему предложил выйти через средства массовой информации, разместил свои контакты и сказал, если у вас действительно есть проблемы, и вы честный человек, выйдите на меня. И вот он вышел на меня и прислал следующее письмо. Он прислал письмо от военного прокурора центрального региона Украины. Ответ господину народному депутату Лукинчику Руслану Валерьевичу, в котором там уже идут конкретные фамилии сотрудников службы безопасности ДКИП. Я их лично знаю. Больше того, я их знаю очень давно. И они, скажем так, подозреваются по статье Уголовного кодекса. Но это уже как бы проблемы одесского хостера и, скажем так, к этим конкретным лицам. Пожалуйста, я могу оставить вот это заявление вам, вернее, вот это письмо, которое есть. В отношении же Адаманта, они не имели права предпринимать таких усилий. Больше того, если вы посмотрите на видео, то когда они монтировали лестницу и чуть не разбились, там было действительно скользко, и мне жалко этих сотрудников Альфы, они бы могли ну, повредить себя. Открывались ворота. Зачем дыртись через забор, когда есть открытые ворота? Зачем стоять, толпиться там, когда вам предлагают, зайдите, пожалуйста, присядьте в помещение, выпейте кофе там, покажите, что вы хотите. Они же ничего не показывали сразу. Они изначально предприняли силовой сценарий, как видно там на э, показателях времени. Больше того, я туда приехал и всех любезно пригласил. Я в это время находился в апелляционном суде по делу с Киев жетла спецэксплуатации. Это давняя история. Есть такое предприятие, которое вот на нас. Так вот, с чем она связана со службой безпеки? Дело в том, что около года назад прибегал сотрудник службы безпеки в Адамант и лоббировал КЖСЕ. То есть а вот что такое КЖСЕ? Киев жетла которая незаконно снимает деньги с телекоммуникационного оборудования города Киева. То есть вот эти вот моменты они являются как бы связанными, я вижу. Ну и э, следующий момент, который я для себя, допустим, определил, это была сделана такая неуклюжая попытка надавить на меня как на общественного деятеля, потому что я выступаю в защиту таких компаний. Вот мы буквально недавно э, в ноябре-декабре месяце там был случай у Михаила Чабаняна, он был у вас после этого в студии, если помните, Биткоин. Э, я выступал вместе с ним на э, круглом столе. И вот с нашим коллегом Андреем. Так вот... Э, так после этого выступления была создана эта общественная организация? Да, мы, в принципе, э, после этого выступления, я вам хочу сказать, что самое интересное, вот если мы возьмем ухвалу суда, я ее специально сюда принес, она датирована 30 декабря. А именно в это время, с 30 там по 15, я был в отпуске. И они ждали, когда я выйду из отпуска. То есть... Ну, я вам скажу так, к интернет-провайдерам приходят часто. Если приходит человек в погонах и с ухвалой, и ухвала написана в соответствии с законом, то дается... Ну, скажите, а, сказать, а цель. цель? Ну хорошо, борется с вами как общественным деятелем. Да, борется как с общественным деятелем. А для этого, для этого на альфу это... но есть еще и вторая часть, коррупционная. Насколько я понял, из действия детского хостера на него было осуществлен наезд после того, когда он отказался платить определенную сумму денег, в месяц, в доллар. Кому? Сотрудникам Декип. И это есть информация в интернете. Я